Здравствуйте, меня зовут Большова Ирина Семеновна, я преподаватель медицинского колледжа номер 5. Сейчас вашему вниманию будет предоставлен чек-лист аускультация сердца. Здравствуйте. Здравствуйте, я преподаватель медицинского колледжа номер 5, Большова Ирина Семеновна. Сегодня мы будем снимать видео на тему чек-лист аускультация сердца. В амбулаторных или поликлинических условиях, то есть в условиях медучреждения, мы таким образом обращаемся к пациенту и просим его, представьтесь, пожалуйста. Липс Максим Олегович. Если это было назначение, то заглядываем в медицинскую документацию и смотрим, идентифицируем пациента. Пациент идентифицирован. Вам назначена процедура аускультация сердца. Я буду выслушивать вас с помощью стендоскопа для оценки работы сердца. Вы не возражаете? Возражений нет. Для начала проверяем, в рабочем ли состоянии находится фонендоскоп. Для этого я вставляю его в уши и легким дуновением или легким постукиванием проверяю, проводится ли звук фонендоскоп. Все проводится, фонендоскоп в рабочем состоянии. Пациент, пожалуйста, освободите верхнюю половину туловища от одежды. Займите, пожалуйста, удобное положение. Как вам будет удобно? Сидя, стоя или лежа? Стоя. Замечательно. В случае, если пациент хочет занять положение лежа, мы на кушетку застилаем одноразовую простынь. Тем временем, пока пациент принимает удобное положение, я обрабатываю оливы антисептической салфеткой. Я утилизирую в отходы класса А, утилизируем в отходы класса Б. Обрабатываем руки. Обрабатываю руки кожным антисептиком. Надеваю нестерильные перчатки. Мы находим верхушечный толчок ладонью. Далее уточняем пальпаторно. Если верхушечный толчок не определяется, то мы ставим фонендоскоп в первую точку аускультации, которая находится на 1,5 см внутри от левой среднеключичной линии в пятом межреберье. Первая точка аускультации, точка прослушивания митрального клапана. Выслушаем первый и второй тон. Необходимо запомнить слово «Мальта» для того, чтобы легко было запомнить точки аускультации сердца. Мальта, первая буква М, митральный клапан. Далее переходим ко второй точке аускультации, которая находится во втором межреберье справа от грудины. Это точка выслушивания аортального клапана. Переходим к третьей точке аускультации, которая находится во втором межреберье слева от грудины. Точка выслушивания клапана легочной артерии. Четвертая точка аускультации находится на основании мечевидного отростка. Точка выслушивания трикуспидального клапана. И последняя точка, дополнительная, находится в третьем межреберье у края грудины. Это точка Боткина-Эрба. Выслушивается аортальный клапан. Далее мы выслушиваем всю область сердца по межреберьям. Выслушиваем частоту сердечных сокращений. Для этого устанавливаем фонендоскоп над областью сердца, берем секундомер и выслушиваем в течение полуминуты, в случае, если ритм не нарушен. При нарушении ритма выслушивается в течение минуты. При выслушивании мы отмечаем громкость или ясность тонов сердца первого и второго тона. Выслушиваем наличие или отсутствие шумов в сердце. И в заключении говорим: тоны сердца ясные, ритмичные, чистые. Чистые — это значит отсутствуют шумы. Частота сердечных сокращений 68 ударов в минуту. Как вы себя чувствуете? Чувствую себя прекрасно. Процедура закончена, вы можете одеваться. Утилизируем простынь в отходы класса Б, если она была использована. Далее берем салфетку антисептическую и упаковку
утилизируем. Обрабатываю оливы и мембрану фонендоскопа и утилизирую салфетку в отходы класса Б. Утилизирую перчатки в отходы Класса Б. Обрабатываю руки гигиеническим способом. и делаю запись в форме 003У о том, что тоны сердца ясные, ритмичные, чистые, частота сердечных сокращений 62 удара в минуту. Благодарю за внимание.